Мой Христос, Спаситель дорогой, Ты во всем поддержка и опора. Как бы ни был труден путь земной, но с Тобою можно сдвинуть горы. Лучше друга в жизни не найти, пусть прошло уже немало лет. Хочешь, подарю тебе цветы, самый лучший на земле букет. Я хочу дарить тебе любовь, только как тебе ее отдать? Размышляю, Боже, вновь и вновь, как ее словами передать. Может быть, я просто помолчу рядышком с тобою в тишине и молитву сердцем прошепчу, когда день рождается в окне. А когда зажгутся в небе звезды, как залог твоей большой любви, в этот час таинственный и поздний говорить мы будем до зари. И слезой подушку обливая, радость в сердце все ж не утаю. Ведь еще Спаситель мой живая, ведь тебя по-прежнему люблю. Знаю я, не ценишь ты подарки из моих пустых и громких слов, ты не ждешь служений броских, ярких, ведь тебе нужна только любовь. Чтобы я врагов своих прощала, ведь любовь всегда во всем права, чтобы много я не обещала, чтобы отвечала за слова, чтобы бедных, слабых замечала и всегда стремилась им помочь, чтобы в жизни я не унывала, будто путь мой пролегает в ночь, чтобы сердце каждый день стучало только лишь в такт сердца твоего. Кажется, ты хочешь очень мало, только это ведь трудней всего. С твоим духом, мой Спаситель, слиться, стать, как ты, сиянием во мгле и святой любовью проявиться здесь, на грешной, страждущей земле.